Аптечка, которая проехала со мной 100 стран. Итак, начнем с болевого синдрома. Боль бывает разной локализации, поэтому я всегда беру с собой. Первое – это Немесил при боли воспалительного характера, например, ушная, зубная боль, спазмолгон при спазмах и головной боли. И сюда же мне нурофен и аспирин помогают снять боль и снизить температуру. Выбираю в зависимости от ситуации. Далее, при отравлении у меня регидрон для восстановления водно-солевого баланса. Сюда же смекта, сорбикс, нифуроксазид, бетаргин и лопирамид. От изжоги беру с собой гастроцит и для улучшения пищеварения мизим. При дисбактериозе и расстройстве желудочно-кишечного тракта энтерол. Далее, от аллергии у меня пластинка LZ. Вы же можете выбирать любое антигистаминное средство, которое подходит именно вам. Их очень много: супрастин, эдем, лоротидин и так далее. Для снятия острых аллергических реакций и при тяжелых воспалениях я всегда с собой вожу ампулы дексаметазона и, соответственно, шприцы. Это средство не раз меня спасало в критических ситуациях, не только меня и моих близких. Считаю его незаменимым в своей аптечке. Далее, антибиотики широкого спектра действия. У меня это аугментин и азитромицин. При простудных заболеваниях спрей для носа различного типа действия. Тут у меня и сосудосуживающий, и антибактериальный, и гормональный. Также сюда же местные антисептики для горла, пластинка трахисана или дикотилена и спрей для горла, например, Тантум Верде. Но опять же таки выбирайте то, что подходит именно вам. Также от комаров, особенно если я еду в Африку, как сейчас, это много репеллентов. Мазь, снимающая зуд и раздражение, тут у меня псилобальзам. И если у вас сильная аллергическая реакция и раздражение на укус комара или другого насекомого, то я беру гормональную мазь. Тут у меня в моем случае 3D. Адит, капли ципрофарм, конъюнктивит, капли Табрадекс. При ранках и порезах у меня йод в карандаше, пластырь, эластичный бинт, если это какое-либо растяжение, и антибактериальная мазь баниацин. Также от боли в спине, если вам тоже 35-40+, у меня вот такой вот японский согревающий лосьон. Можно взять любую согревающую или охлаждающую мазь типа Вольтарен, Фастум гель. Но если совсем все плохо, то и ампулы наклофена тоже помогут. Конечно же, не забываем с собой термометр. Друзья, также хочу внести поправочку, что это моя личная аптечка, а не универсальная рекомендация. Перед приемом любых лекарств, а особенно антибиотиков и гормональных препаратов, лучше проконсультируйтесь с врачом. Всем здоровья и классных путешествий!